Привет! Сегодня просто битва поколений. Профессура против дерзкого восьмиклассника. Профессор, чтобы быть на равных, не будет использовать никакой производной. Нужно найти наибольшее значение вот этого выражения. Ну что ж, поехали. Вы можете сами решить, либо присоединиться к просмотру. Но смотрите до конца, потому что будет интересно все. Итак, первый профессорский метод. Первый профессорский метод без производной. Производной тут любой сможет. Итак, ну, значит, при подставлении вместо икса всяких чисел будем получать разные значения выражений. И вот какое же из них может быть наибольшим при всех значениях x? А здесь все x допустимы, потому что знаменатель-то больше нуля, правильно? Ну, вот что профессор говорит. Давайте-ка я преобразую это выражение следующим образом. X в квадрате плюс 1 минус 2х делить на x в квадрате плюс 1 и разделим почленно числительный знаменатель x в квадрате плюс 1 делить на x в квадрате плюс 1 минус 2х на x в квадрате плюс 1. Если привести к общему, получим то же самое. Получится единица минус 2х на x в квадрате плюс 1. Он говорит, хорошо, пусть x не равно нулю. Если x равно нулю, то значение этого выражения будет единичка. Y равно единице. Запомним это. А теперь x не равно нулю. Делим числитель и знаменатель дроби на x. Получается единица минус 2 делить на x плюс единица на x. Здорово, здорово. Посмотрите. Вот наше выражение теперь представимо в виде разности некой, где уменьшаемое постоянное число. Значит, все зависит от того, что будем отнимать. Верно? Верно. Сейчас мы тут проанализируем. Ну вот это выражение, сумма прямой и обратной величины всегда больше или равна 2, если x больше нуля. Оказывается просто приведением к общему знаменателю. Либо меньше, либо равна минус 2 при x меньших нуля. Вот такая вещь. И теперь смотрим. Знаменатель. Если x больше нуля, то знаменатель всегда больше либо равен 2. И с увеличением стремится к бесконечности, а дробь стремится к нулю. А разность всякие единицы, оставаясь меньше единицы. А вот если x отрицательный, тогда знаменатель будет отрицательный. Верно? Верно. Будет, к примеру, минус 2, минус 3, минус 4, хотя и промежуточные значения все принимает. И легко сообразить, что когда вот этот знаменатель будет равен минус 2, у нас минус на минус даст плюс, и мы к единичке будем что-то прибавлять, и получим значение больше единицы. Таким образом, наибольшее значение y максимальное будет достигаться, когда x равно минус единице, то есть при x равном минус единице, и оно чему равно? Единица минус 2 делить. Когда x равно минус единице, это же минус двойка, минус на минус плюс, получается 2. Все, вот, максимальное. Y равно 2 при x равном минус единице. Все, здорово, решено. Профессор, красавчик, молодец. Но здесь Илья нам говорит, эй, профессор, зачем так сложно? Посмотри, как можно решить. Ну, примем значение этого выражения за какое-то число а. За а. То есть при разных значениях x получается разное а. Вот вопрос возникает. Может получиться а равное 100, 1000, миллиону, минус 1000. Найдутся ли такие x? А как это выяснить? Да просто свести к квадратному уравнению и выяснить дискриминант, при каких а будет больше либо равен нулю. И все решение, ребята, делаю. Итак, x в квадрате минус 2х плюс 1 равно, умножаю обе части на x в квадрате плюс 1, получается ax в квадрате плюс а. Теперь получается а минус 1х в квадрате плюс 2х плюс а минус 1 равно нулю. Так это квадратное, ну почти квадратное. Если а равно единичке, на что получается? Тут x равно нулю, да? Если а единица, x существует. Он 0, значение а, значение выражения единица может достигать при x равном нулю. Да, мы об этом говорили. Ну, а теперь рассмотрим неравное нулю и скажем дискриминант. Это b в квадрате минус 4а, а старший коэффициент, с этим а не имеет ничего общего. И на c, а минус 1. И вот это должно быть больше либо равно нулю. Только при этих а найдется какой-то x, при котором вообще это равенство, это выражение получится, имеет смысл, существует. Но смотрим, что тут а минус 1 в квадрате
должно быть перенос меньше либо равно единице, правильно? А давайте по-школьному буду решать, не буду выпендриваться. А в квадрате минус 2 можно было извлекать, модулем заниматься. Вот, посмотрите. То есть нужно решить вот такую штуку. А в квадрате минус 2 меньше либо равно нулю. Ну так а что тут решать? Минус 2 меньше либо равно нулю, либо методом интервала, либо параболой. Это переменная а будет. Что мы получаем? Это 0, это двойка, меньше либо равно. Что нам подходит? Вот, нам подходят все вот эти значения а. Здесь отрицательно. То есть а меньше либо равно 2, больше либо равно нуля. Мы одновременно нашли наименьшее и наибольшее значение. Наибольшее вот здесь. Максимальное допишем. Равно 2. Итак, ответ а максимальное 2. 2 максимум. А равно 2. Все. Ну, можно проверить, что найдется ли такое x, при котором оно 2. Это сделать самостоятельно. А вот я предлагаю вам домашнее такое задание, похожее очень. Потренируйтесь, дадите школьникам, детям своим, внукам. Посмотрим, вот, кто победит, какое поколение выиграет. Пока, до новых встреч, всего хорошего. С вами был Валерий Казаков.